Антоша, ты что не работаешь? Васильевич, отпусти меня к врачу. Срочно надо. Что такое? Я не высыпаюсь. И чё? Жена меня постоянно толкает, говорит, что я храплю. Блин, ты что, не знаешь народный способ? Какой? Ты как спишь? На спине. На спине. В трусах? Да. Снимай трусы и спи без трусов. А смысл? Смотри. На спине Ну? яйцо свисло, жопу закрыло, тяги нет. Нет тяги, нет храпа. Блядь, Василий!